У вас. А, сьогодні ми зібралися в цьому скалі з нагоди дуже важливої Справа в тім, що у 2011 року в Харкові існує громадський координаційний комітет Харків Ракетно-космічний. Його метою є. Вивчення, збереження і популяризація величної історії ракетно космічної галузі Харківщини. І одним із напрямків дуже важливих є у увічнення і вшанування пам'яті видатних особистостей. Наша сьогоднішня зустріч присвячена 120-річчю дня народження Петра Степановича Стрилицького. У звільненому в серпні 1943 року в Харкові вже у жовтні того самого року було засновано виробництво з ремонту авіаприладів. Державний союзний завод No157. Він розташувався на майданчиках мотороремонтного заводу No155 на вулиці Лозівській, 5. Там колись була рембада очолив новостворене підприємство Петро Степанович Стрілинський. І відтоді його доля протягом понад 30 років була пов'язана з харківським заводом електроапаратури. Саме таку назву Завод номер 157 мав з березня 1966 року. А підприємство за цей період провідних по відчирняні ракетно-космічній галузі. Народився Петро Степанович 7 квітня 1905 року в багатодітній родині столяра Червона деревця Єлизаветградів нині це Кропивницький. Закінчив початкову школу та 4 класи комерційного училища. Трудову діяльність розпочав у 1919 році робітником. У 1930-му закінчив індустріальний інститут сільськогосподарського машинобудування. Працював надалі інженером Пістогоєві і в Харкові. З 1933 року він працював на Харківському заводі серп і Молод, де у 1937 1939 обіймав посаду директора. А у 1939 1942 був заступником директора заводу номер 135 Це Харківсій Айва. Період 42-43 років був заступником начальника 15-го головного управління а, Народного комісаріату авіаційної промисловості. А от з вересня 1943 року до листопада 1974 року він був директором Харківського заводу електроапаратури. Він був депутатом Верховної Ради України у період з 1938 до 1946 року, а з 46 до 1974 депутатом Харківської міської ради. Петро Степановичу достойний звання Героя соціалістичної праці з врученням золотої медалі серп і молод. Нагороджений двома орденами Леніна, орденом Жовтневої Революції, двома орденами Трутового червоного прапора та орденом Червоної зірки. Діяльність заводу змінювалася від обробки металобрухту для виплату тарінного алюмінію аж до виготовлення у 1970-х систем управління для ракетоносіїв і космічних апаратів. А у середині 50-х завод розробив нову на той час вітчизняну продукцію електробритву і розпочав її масовий випуск. Петро Степанович був різні людиною. Він співав, грав на гітарі, займався живописом, був затятим зрибником. На заводі багато кого знав особисто, а його знали всі, поважали. Він Вітала людина нові складні справи заглиблювався у тонкощі щоденного життя заводу, навіть сам коштував їжу за всі їдальні. Велику увагу приділяв роботі про людей. У 1955 завод почав зводити двох-трьох житлові будинки, а згодом перейшов до капітальної забудови мікрорайону, По побудови дитячих садочків, Піонерського табору та базу відпочинку на березі Сіверського дівця у Сміщіграфська. Петро Степанич пішов з заводу у листопаді 1974-го, а 23 серпня 75-го його не стало. Він залишився у віддячній пам'яті ветеранів ХЗА та всіх, хто його знак. Його онук. У Сергій, Сергій Зірйович Стрілецькій у складі громадського комітету бере активну участь у справі збереження та популяризації історії славетних харківських підприємств. Це був короткий вступ, а зараз я передаю слово ветерану Харківського заводу електроапаратури Івану, Івану Івановичу Созінкову. Він дуже... честно співпрацював з Петром Степановичем и он может свої свои э, истории. Вам ну, слово, Иван, Иван Иванович. Я с Петром Степановичем встретился в октябре 1963 года. Мне тогда было 22 года. Предприятие, на которое я пришел, оно известно было в городе Харькове и тем более я стремился туда попасть на работу, потому что э, коллектив, который был э, управлял или будем говорить руководил героем социалистического труда Перстепанов Стрелецкий, он э, ставился своим внутренним характером, внутренним отношением к делу всей справедливостью, которая царила в этом коллективе в прошлом. Значит, из этих э, Лет шестьдесят 1963 года я поработал с ним в Я, ну, не буду говорить о производстве. Я прежде всего хотел сказать о душевности этого человека, который занимался именно бытом, именно социальной стороной, именно все делал для того, чтобы не только люди работали в этом коллективе, но в то же время они могли отдыхать. Я хотел бы сказать, что было трудное время. Началась высокорождаемость. рождаемость. Женский коллектив, которым работал в завод электроаппаратуры, некуда было девать детишек. Петр Степанович сделал все для того, чтобы построили в городе Харькова пять детских комбинатов, два комбината на холодных планах, Клочкова. И в принципе проблема о том, что некуда детишек было девать, она была решена. Петр Степанович уделял массу времени быту что такое я имею в виду? Он занимался столовой. Он каждое утро начинал свой обход с столовой. Потому что если завод начинал работать без четверти -7, 7, то уже до работы можно было прийти на завод рабочим и тем, кто жил в общежитии, покушать. Это одно из главных. Разве это сперва была небольшая столовая подвала, Потом построили большую столу, И Петр Степанович на заводе построил кафе. В каждом корпусе сделал вареничный, все остальное для того, чтобы перерыв был вот таким образом. В каждом, можно сказать, и почти что, были устроены ну, комнаты приема пищи, которые можно было таким образом. Я не останавливаюсь на этом, я должен сказать о том, что на заводской, ну как вам сказать, для завода было очень надо, было, чтобы был передержки лайк, да? вот был такой лицензорь взять в Харькове. И в то же время одно из достижений Петра Степановича, что это было где-то в 1965 году, наверное, значит, он нашел такие место, прекрасное место, в, ну, называется оно Арабская, где построили базу отдыха. Сперва ну, это было так, что каждый из всех построил свой рыбацкий домик, их было 17. А потом на это место сделали спальный корпус, на, 100, э, мест, на 150 метров по, мест построили столовую, и там могли отдыхать те же месячно где-то порядка 300 человек. Это было любимое место. Я должен сказать еще об одном, что когда, ну вот, знакомство. Первое, для нас, ну если мы говорим герой со струда, в то время в Советском Союзе проживало где-то, ну будем говорить, порядка 280 миллионов. И, значит, вот, ну как сказать, увидеть, простите, живого героя со труда, какой же он из себя, как же это стоит себе представляет этот человек, как он находится ну, я начал работать конструктором по нестандартному оборудованию. И вот э, первая встреча, это было задание мне сделать для, э, ну, для столовой пункт приема картофеля, э, э, чистку там сделать, очистку, а потому что не него механизированный, не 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 Вот Брат вот, Степанович Калышевля контролирует данный процесс и говорил мне, ты смотри, значит, э, делай так, потому что за свою работу Каждый конструктор должен отвечать. <laughs> отвечать советный план. Я это вот о том, это самое. Ну, естественно, должен сказать о том, еще вот кроме всех перечисленных быта, он занимался самодеятельностью. При Петросе у нас был хор, которым руководил один из преподавателей Харьковской консерватории птиц. И вот и мне вспомнилась была такая песня, она называлась Кантатом Поэма об Украине, Флярковского. И вот представьте себе исполнение этой самой этой песни гор 104 человека, которые пели, это было, то есть, ну, персик был, был человек душевный. Он раз, разносторонний. Он разбирался не только разбирался, амбиционно, ракетный. Но ну, здесь было сказано, что он был даже. Значит, заместителем наркома авиационной промышленности. Не только авиационной промышленности, потом ракетная техника, потом. Это... И в то же время я еще раз, почему я остановился на этом, что, что это был прекрасный человек. И если уж говорить, мне сейчас уже 84, но путем жизнь я получил от этого коллектива. От, от, от этого справедливости, от этого чувства долга, от этого чувства, от, ну, быть, товарищества в этом коллективе. Не зря сейчас, может быть, не, не стоит это говорить, а может и стоит, что в городе Харькове было два предприятия коммунистического труда по тем временам. И мы гордились, что один из этих предприятий был завод электропаразона. Ну, все. Дякую. А, зараз я маю честь передать слово Сергею Вільовичу Стрелецькому. Це онук Петра Степановича, який може поділитися своєю повною. Будь ласка. Дякую. Вітаю всіх, від слова бажаю здоров'я. Дедушка был очень семейным, действительно добрым человеком. Ну вот по сей день я с кем приходится разговаривать, кто помнит его и очень приятно слышать только добрые отзывы э, то, конечно семья помогала в работе вот интересный факт, что когда э, дедушка получил задание создать э, скажем наш завод, то место для завода указала бабушка подсказала бабушка. Она обратила внимание, что там будет удобно создать этот завод. И с ее легкой руки, в общем-то, на этом месте завод и вырос. Дедушка очень любил и умел отдыхать после работы. То есть хобби это рыбалка, грибы собирать. Также он очень действительно старался, чтобы отдыхали все заводчане. Микрорайон Павловка это был построен благодаря нашему заводу, чтобы люди могли жить рядом, трудиться, отдыхать и работать. Действительно, тоже такой интересный факт, когда стал вопрос о создании отечественной электробритвы то многие заводы попробовали и не справились, отказались от этого, производства этой продукции. И тем не менее, дедушка собрал коллектив, все обсудили и решили выпускать электробритву. Много было рационализаторских предложений. И бритву создали, выпустили. По сей день, по многим характеристикам, параметрам, наша, электро, наша Харьковская электробритва считается одной из лучших. Она летала в космос успешно, абсолютно спокойно там отработала. Вот. Да, много интересных фактов, что дедушка очень следил, чтобы была... Питание сотрудников, отдых, действительно, вот, э, дом отдыха в Графском был построен, и много вот даже детских воспоминаний э, об этом отдыхе, э, там мне все время рассказывали, где омуты, где очень большие, сама живут, ну чтобы я маленький, с детворой туда не лазили. А вот, э, очень приятно, что действительно теплые, добрые воспоминания. Также и о бабушке, вот кто помнит, кто, когда рассказывают, насколько она добрым была человеком, это очень, конечно, приятно. Ну, наш капель может гордиться таким заводом. Действительно, и завод, и продукция. Лучшего качества. Спасибо. Дякую, Сергей. Ну что ж, сегодня мы, а, само сегодня, само сегодня, в Клиня, а, наша новая память, как раз само сегодня, самое сегодня, сегодня, Наступил студию, да себя, будь ласка.